пришли в середину 2016 -го года, и уже можно четко для себя представить, какие, ну, какие программы, какие объекты нам удалось сделать, какие у нас еще стоят в плане на реализацию. Слушай, я выпачаюсь, пожалуйста, выпьете свои мобильные телефоны, або на беззвучку поставьте. Сегодня постепенно нормализуется ситуация внутри Московского совета Многие Депутаты, которые изначально занимали позицию ну, скажем, одну по отношению друг к другу, одна половина, меньшая часть, занимающая эту позицию по отношению к большинству к теперь начинают понимать, как мне кажется, начинают понимать о том, что в принципе в основе конструктивной работы большинства лежит именно реализация проекта на благо и, и, естественно, все нормальные, здоровые силы, понимая это, начинают постепенно присоединяться и активно участвовать в коллективных принятиях решений. Все решения, у вас, насколько я понимаю, происходят абсолютно коллективно, тлумачиваются э, на всех комиссиях, на любых, э, всевозможных слушаниях. И поэтому сессия как таковая происходит исключительно утверждая, которая нас утверждает. Именно те решения, которые уже всем давно известны и не вызывают ни у кого никаких, ни у кого никаких сомнений. Если какие-то процессы сессии будут процессы дискуссии, это нормально, демократия, и оно имеет право места Хочу остановиться исключительно еще раз подчеркнуть на тех объектах, которые мы с вами реализовываем в городе Московский, которые делаются за не городские деньги. Вы знаете, что бюджет развития города э, небольшой. Мы, когда вы утверждали бюджет городской, вы понимали, что э, всего-навсего там было на старте плановая цифра, которая была порядка 20 миллионов гривен. Это на все развитие, которое есть, на содержание городской инфраструктуры. Э, Из-за того, что город работал э, лучше в этом году, поступления в бюджет были выше и вы на каждой из сессии перераспределяете дополнительные источники, которые поступают в город. Но как бы то ни было, бюджет небольшой, и наша задача всех, создав единую команду, начиная с Верховного Совета областных депутатов, которых у нас тоже, слава Богу, три человека есть в городе на много законов, знаете, не всегда дает возможность территориям иметь представительство в Островском Совете и депутатами городского совета, создав общую команду, мы нам удается концентрировать э, бюджетные деньги всех источников, а их там как минимум три: это государственный это один источник бюджета, областной это второй источник, и, соответственно, городской это третий источник. При концентрации этих всех трех источников, при возможности э, оперативно влиять на перемещение, передвижение цифр в областной администрации, чем я, в том числе и занимаюсь. Нам удается, удается максимально концентрированно привлекать ресурсы на территорию города Новосибирска и, его осваивать. Поэтому, еще раз говорю, остановлюсь на тех позициях, которые реализовываются сейчас, и которые в том числе находятся в зоне моей, я считаю, в зоне моей ответственности, поскольку мажоритарный депутат, я каждый раз повторяю, что его функция не только законодательная, но и в том числе функция реализации проекта на территории своего округа, принятия в участия и продвижение его максимально на территории. Вот по городу Новомосковску. Это у нас государственная субвенция, которая выделялась депутатом Верховной Рады из государственного бюджета, которую мы сегодня распределили и обязаны в этом году попытаться реализовать проект. Это 18-я школа на 6,6 миллионов. 12 миллионов, которые нам выделялись в госбюджете, то есть я их направил в том числе в город Московский. это 18-я школа, 6,6 миллионов, это ремонт фасада и провод. это э, ремонт фасада в гимназии номер 3, 1,2 миллиона, это спортивная площадка, школы номер 2, 3,6 миллиона, я так понимаю, что это, наверное, будет э, какая-то реконструкция футбольного э, поля. Также сегодня занимаемся мы вопросом по выигранному проекту по банку, Европейскому инвестиционному банку, который сегодня застрял, это на 14 миллионов, это проект по улице Украинской номер 3. Был я в Минрегионе. С сентября начнем в общем, подпихивать Минфин. Они между собой сейчас не могут согласовать трехсторонний договор. и думаю, что э -э, как только начнутся сессионные дни, мы в общем, держу я на контроле, мы продаем, продаем подписание договора и сдвинем этот проект на площадку. В отличие от других территорий, московские э -э, депутаты выделили налог э -э, на добавленную стоимость, которая в этом случае появляется из бюджета и Поскольку остальные территории не имеют такой возможности, у них там в связи с этим идет и задержка, поэтому тут я не знаю, как закрыть возникающий НДС. Дальше у нас идет, это реконструкция храма. Реконструкция храма застряла на, на стадии э, согласования проектных работ с экспертизой, э, поскольку храм находится в ведении э, ну, как объект э, культурной съезжины, поэтому там ученых Киевский институт, в Киевском институте мы уже там э, продвинулись довольно далеко, после до того, что уже э, в директора с этого института, процесс движется, идет согласование с экспертизой, я думаю, что в итоге, э, в итоге мы должны, по идее, с сентября сдвинуть ремонт нашего храма, потому что он застрял, это наша визитная карточка, значит, я тоже держу этот вопрос на Садик Чебурашка, 19 миллионов, это уже областные деньги, которые там движется, не движется, надо будет еще раз посмотреть, что там происходит. Там в этом садике, потому ну, что уже, уже ремонтируют не первый год. Есть к нему вопросы. восьмая школа. Восьмая школа, 5,6 миллионов, которые выделены областные деньги, должны мы были софинансировать, но э, договорились мы в области, поскольку денег в городе не так много, в основном, почти все эти деньги будет финансировать областной бюджет. С другой стороны, мы из районного бюджета там кое-что профинансируем, то, что должен был провинцировать областной бюджет. Ну, в целом, чтобы вы понимали, сегодня на Московском районе ситуация с объективных и прочих причин выглядит так, что наполняемость района сегодня гораздо выше. Ну, так сложился распределение. Поэтому мы в области корректируем, проводим так называемую замену, то есть переливаем деньги потихоньку, там, не можем, мы районного нам закрываем кое-какие вопросы, связанные здесь, за счет именно районных денег. Кстати, же, в том числе, вопрос, связанный с приобретением вот этой нашей злополучной машины по российской снега, на зиму. Я тоже думаю, что мы будем решать за счет районных денег, если уже в этом вопросе, есть определенный проект. Также вы знаете, что сделали запасные деньги на дорогу на улице Плеханова и подтвердили мне о том, что у нас еще было две дороги, стояла в проекте юбилейная партизанская, партизанская пока выпала, но юбилейную по идее не подтвердили и должны мы ее распоряжением губернатора. Вчера уже распоряжение поступило. поступило да? ну, не вчера поступило. Ну, продвинули мы второго юбилейное, думаю, тоже успешно реализовать. Продолжается, вы знаете, культивация свалки. кулебовской, уже, я так понимаю, не слышно, что по ней никаких жалоб. Первый этап более-менее пошел. Жалобы закупили на свалку экологии. С экологической службой у нас есть полный контакт. Еще раз, я всем, кто а, в этом вопросе активен говорю, что давайте вызываем полы которые участвуют в наведении порядка именно на славке и экологии. Они а полностью сегодня на нашей стороне. Большой вопрос на повестке дня, который у нас стоит, это сбор водоканале, это водозабор. Да? Знаете, проблемы, которые каждый раз случаются с тем, что единственный реальный подвод воды, это 3000 труба, 22 километра, которая тянется от вот, конца города Днепропетровска и заходит на Новомосковск. Труба не принадлежит сегодня, не принадлежит фонду имущества по забалансам на трубном заводе. Я так понимаю, что сегодня будет решение, да, вынесено на согласие о передачу, принятие этой трубы на баланс города, коммунальную собственность. Идея с этой трубой заключается в чем? Что мы соберем все, всю, ну, подготовимся к с Интерфайтом и попробуем получить с них финансирование хотя бы на производство проектных работ. Вообще реконструкция этого проекта это глобальный проект, который перед нами стоит на повестке дня. Если же мы остановимся на нем, это там порядка больше, чем ну, порядка 200 миллионов в этих деньгах для того, чтобы все-таки его восстановить. Потому что то еще то которое сегодня там мы имеем, сито, ну, фактически движим движемся, мы уверены к тому, чтобы город и прилегающие территории рано или поздно остался без воды. Я говорю уже о тарифах, вы понимаете, что потери там 50-60 процентов, они этот водоканал убьют до И в том числе, да, поэтому проблема большая есть, рассматриваем различные другие источники водозабора. Есть европейские деньги на этот э, вот, проект, но пока непонятно, не с какого э, другого альтернативного разбора может питаться. Но вопрос этот тоже сегодня стоит на контроле. Важно также сакцентирую внимание ваше на том, что надо думать э, в том числе на перспективу, что мы будем делать, какие базовые стратегические объекты. Городские нужны городу и гражданам для реализации их в следующих периодах 17-18 год. Областная администрация стоит на позиции того что вы давайте нам проекты какие какие в районе 15-25 миллионов времен. Стратегические по мелочи, ну, кроме дорог, естественно, по мелочи мы не будем не эти крыши двери, окна, деньги выделять, будем концентрироваться на крупных объектах. В связи с этим нам всем надо понимать, что, что, именно мы будем, какие инфраструктурные проекты будем закладывать и, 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 готовить. У нас сегодня, вы знаете, что сегодня выносится это проект проведение проектных по набережной, там большая, большая будет сумма, я так понимаю, в итоге, если это не только реконструкция набережной, но и чистка самого русла, перейти, как только, если дойдем до реализации проекта, будем снять эти деньги, естественно, не за городской, бюджет, то, что в городе мы их не найдем. Дальше у нас площадь центральная, в которую мы будем провести поиск и вид. Мы, кстати, сегодня, город активно готовится к юбилею, который 400 лет, Там написано в Википедии, 17 сентября, вы знаете, что будет проведение массовых мероприятий по этому полосу. и Вчера там проходили по площади, и, конечно, вид у нее, ну, мягкая, такой, плачевная. Да? Ни травки, и ничего там нет, и он смотрится на нее очень хорошо. Поэтому проект реконструкции площади, так понимаю, тоже его надо будет довести до мая и реализовывать. Дальше у нас еще ходили, мы смотрели на проект медучреждения. Еще раз, надо окончательно понять, разработать концепцию, как будет выглядеть э, общая э, ну, идея, идея э, которая будет реализована в медучреждениях, и исходя из этой идеи, опять же, готовить проекты регистрировать медучреждения. То ли мы обсуждали, там, то ли там, делать биологию вместе с э, инфекционкой, делать, переносить переносить часть ЦРБ, не переносить. Причем вопросы связаны с концептуально определиться, заходить на проекты и тоже их готовить. Я так понимаю, что сегодня будут выделяться деньги на исследование, первоначальное исследование ситуации с созданием недостроя по средней школе номер 13, которая там стоит. Надо его исследовать для того, чтобы понимать, есть ли смысл там делать дальше проектные работы и ее, ее восстанавливать или это уже не ну, сравнительно всем кто с строительством связан понимает что знания стоящее 30 лет возможно проще завалить чем значит, его восстановить в целом коротко это все проекты которые мы сегодня по городу реализовываем спасибо вам депутатам за поддержку Спасибо вам тем, которые не безразличные депутаты, которые отмечают, там, где у то где есть недоработки, недочеты, кто чего не доделывает, кто чего делает. И вообще, в целом считаю, что общая атмосфера города на Московске становится рабочей, рабочей, потому что все, большинство присутствующих здесь именно, реально концентрируется на том, чтобы сделать оставить после себя какие-то следы, и сделать хорошо своим избирателям, которых избирали, на том или ином участке. Поэтому у меня все. Всем спасибо. Если есть вопросы, задавайте. Есть вопросы? Так вот лучше тогда, если разобрать ее и новую построить. Не, ну хорошо, если эта конструкция 30 лет, так что мы будем надо? Латать, или может ее разобрать на по фундаменте если вы сейчас если вы <с> проголосуете за, за распределение денег выделяется небольшая сумма денег на как она называется? инструментальный на уст... уст... стер... на уст... на уст... я просто забыл чтобы мы не забыли этот вопрос и не забыли для то, того чтобы понять вы... что там делать надо провести исследование Поэтому будет сейчас проведены вот эти исследования. Исследования нам, нам вам всем скажут, что это как можно это? ее восстановить. Или либо ее уже невозможно восстановить. Не, ну хорошо, ее хорошо, если невозможно, то мы же ее не забываем, мы делаем. Да. Мы ничего не забываем, мы вот везде, это мы везде движемся. Да. Ну, вот это Но еще раз говорю, вы э, не забывайте, что сегодня мы сейчас в Киеве будем стоять перед вопросом борьбы за бюджет следующего года. В этом году бюджет, который приняла Верховная Рада, показал о том, что Министерство финансов подошло, ну, честно говоря, знаете, как происходило принятие бюджета государства. Минфин принес за три дня до Нового года его открыли сразу, значит, ужаснулись в Верховной Раде, сразу выкинули, и за два дня значит, переписали все по новой. То есть, ну, вы можете себе представить глубину аналитики этих цифр, которые были составлены. То есть, никакой. В итоге мы получили бюджет, который для нас, для местных советов, оказался лучше, поскольку, ну, в какой-то степени, то есть частично, например, угу. районные, сельские получили дополнительные источники. Но ну, а государственный бюджет оказался, сдулся полностью. И сегодня на вот этот последний квартал э, я смотрю, что не хватает, э, чудес же не бывает, денег же больше не становится, угу. если, допустим, мы перераспределили с одного бюджета в другой, значит, тут стало Теперь сумасшедшее недофинансирование по всем государственным программам. Идет сегодня, думаю, как его так, и, возможно, новый проект, который будет на следующий год, существенно обрежет э, местный бюджет. Вы ну, же помните, что как-то перекинули, повесили на шею ПТУ, значит, свое известное, как хорошо, что в городе на Московске оно одно, а если есть города, где их там 102, по два, по три, и все ПТУ перевесили на шею местных бюджетов. Убрали вот эти пильги по проезду, убрали много чего, и никто не знает, что будет в следующем году. Если нас порежут прилично, еще там повесят еще что-нибудь на шею, то как мы будем в следующем году мы будем смотреть, поделяться, будем уже изучать. Главное, чтобы вы все понимали, что наша основная задача, чтобы мы были вооружены, вот я в частности, был вооружен реальной документацией, которую можно всегда судить. Когда мы распределяли фонд регионального развития вместе с вице-премьером по областям, что оказывалось, что, например, там половина областей не имеют ни одного проекта. Соответственно, такие области, как наши, которые более оперативно, более лучше менеджируются, более активно шевелятся, они становились в первую очередь и вырывали деньги на себя. В этом наша задача. Да? Из скудного общего ресурса максимально вырвать на сути. Есть вопросы еще? Спасибо, Владимир